Третий автомобиль, 550 тысяч в объявлении ценник. 7-й или 8-й год, 240 тысяч пробег. Но они все как под копирку. Вот такой аппарат. Весь кузов окрашен, единственная дверь не окрашена. Местами шпаклевка, но без криминала. Чуть-чуть потеет фара. Завели двигатель. Так достаточно громко работал при заводе. Ну и слышны посторонние звуки. Есть нарекания по кузову местами. Тормозные диски свежие. Колесные диски неплохие. Резина Maxxis. Гудьеровская. Maxxis. Так, здесь Гудьера, там Maxxis. Вот такой вот аппарат. Полирнули его. Красные акценты хорошо выглядят. По кузову сидушка у нас, как всегда, страдает. Салон, в принципе, чистый, аккуратный.